Добавляй! Я бы тебе не советовала это делать. Всем привет! Вы на канале Orange 3. И сегодня у нас челлендж «Меняемся или нет?» Да, так и есть. На самом деле это Или добавляем да, что-то. супер модная сейчас игра трейды. Мы будем проводить трейды всяких разных Штучек. антистрессиков, которые у нас есть. Вот у нас с Ксюшей такие коробочки. У меня розовые. Да, мы собрали туда разные антистрессики совершенно. Там и Не только антистрессы, еще и слаймы. да, слаймы, попыты, разные сквиши. Блокнотики, попыты. В общем, всякие антистрессы, которые у нас были дома. И сейчас мы будем делать трейды. Если кто-то согласен на игрушку, он жмет галочку, а если кто-то не согласен, жмет минусик. Если кто-то хочет, чтобы еще добавить, вот. Первое начинаю я. Давай, Ксюш, что у тебя там есть в коробочке твоей? Мам, что ты дашь мне за эту курочку? За эту курочку? Ну, у этой курочки, по-моему, потерялось яичко. Раньше должно было быть яичко, а теперь она просто какая-то курочка. Она просто выкакала все яичко. Она уже старая, она не может какать. Да, но я думаю, что, Ксюша, надо добавлять. Давай, курочки мало мне. Добавляй, я нажимаю. Добавляй! Обалдеть! Это же супер крутой радужный сквиш! Зефирка. Зефирка еще и с клубничками на головке. Дай понюхай. Дай понюхай. Вкуснее. Я, конечно же, принимаю Давай. эту зефирку, но теперь я должна тебе дать что-то взамен того, Да. что дала мне. Давай! Так, что же я тебе дам? Ну, я считаю, что это очень крутой получилась курочка с зефиркой, поэтому я тебе дам вот такой вот сквиш. Видите, котенка в чашечке. Он, кстати, пахнет ванильно. Ну что, добавлять или принимаешь? Добавлять? Да! Да ты что? Такой классный сквиш, и еще добавлять? Да. Ладно, добавлю что-нибудь маленькое такое ей. Что-нибудь такое маленькое. Классненькая. Такое добавить. Ребята, посмотрите, что я добавлю. А ну-ка, закрой глаза и давай руку, и я тебе добавлю что-то очень Я крутое. боюсь. Открывай. Это паук, я добавляю тебе паука. Ну что, ты согласна? Принимаешь? Сделка состоялась, наш первый трейд. Так, а теперь мой черед. Я сейчас возьму в своей коробочке что-то супер классное. Что мне взять? Тут у меня такое всякое есть. Я возьму, зайду с козырей, вот с такого классного антистресса. Вот такой вот липкий, тягучий шарик, а внутри какая-то жижа с блестками. Это вода с блестками. И шарики, кстати, смотри. Да, прикольная. Ну что, Ксюш, что ты дашь мне вот за этот классный шарик? Липкий, тягучий, мнучий, антистрессучий. Очень вкусно пахнущий слайм. Он пахнет малинкой. Хочешь понюхать? Какой классный Хочешь понюхать? Он цвет. пахнет Ребята, очень мне вкусной кажется, малинкой. Я сейчас приму. О, Он липкий. он, конечно, классный, но он очень липкий. Слишком. Но пахнет малинкой, правда, ты не обманула. Да, я не обманула тебя. Ты сейчас прилипнешь к нему, дай Не, я попробую. Я не прилип. О, он очень липкий и тягучий. Он классный. Но его лучше нюхать. Что ты дашь мне за Ну, этот слайм? так, значит... Ну, ладно, я согласна, принимаю твою сделку. Он классный. А следующий ход делает Ксюша. Что ты выносишь на наш трейд? Что у тебя есть классного в твоей коробочке?
Милая собачка. Сквиш, да? Это Да, сквиш? это сквиш. Ну, он, конечно, милый, Ксюш. Очень милый. Ну, Но всё вкусно пахнет немножко. Но что же мне за него дать? Сейчас я порой в своей коробочке на такую милую собачулечку. Милую. Сквишулечку. Я тебе дам Смотрите. Это вот такой вот классный Симпл. Димпл! Симпл. Димпл! Симпл! Димпл! Симпл в виде дракоши или динозаврика. В виде кого? Классный, яркий, сочный, просто одурительно щелкающий. Давай, подожди, возле микрофона пощелкаю. Крутой, ну что, как тебе? Как ты думаешь, согласна ты или добавлять, или не согласна ты? Ну попробуй. Она опять нажала. Ну смотри, какой он классный. Все равно добавлять? Да! Сейчас какую-нибудь фигню добавлю. Да, мама! Какой-нибудь мусор сейчас найду и добавлю. Тебе не нужно. Вот такой вот. Почему мусор? Классный прыгуш. Я добавляю тебе вот этот прыгуш. Симпл Димпл дракончик. Ура! Сделка состоялась. Это теперь твое. Как тебе? О, смотри, кстати, он классно тебе подходит. Да. А мне вот такая собачка уходит в мой. А потом, ребята, Мальчик. кстати, мы забыли сказать, что челлендж-то в том, что потом в конце ребята решат, кто круче провел трейды и у кого навар лучше. У тебя? Теперь или у меня? мой черед. Подожди, ты давала собачку, теперь мой черед. Я делаю ставку. Ксюша, что ты дашь мне вот за этот слайм? Немножко стух. Но немного пахнет классно. Ну-ка, как он? Попробуй, работает? Да. Не испортился еще? классно. Только у меня уже месяца 3 находится. Что же мне даст Ксюша за этот шикарный, немножко старый, но все же еще не липкий и немножко тягучий слайм? Ксюш, что у тебя? Как ты думаешь, что стоит этого слайма? Это что? Такой антистресс. Колбасюка котик. Колбасюка котик. Колбасочный колбася котя. Ну-ка, я Кстати, посмотрю. смотри, как можно его делать. Ого! Его можно вот так Ого, вот накручивать на палец. Его можно вот так вот накручивать на палец. И потом вот так вот. О, и раскручивать пальцы. Блин, классный. Ребят, ну классный, смотри он. Ого, а он не порвется, если я его так буду тянуть? Нет. Прикольная игрушка. Прикольный антистресс еще он такой вот. Такой Прикольный. шершавенький, прикольный. Но Что ты мне за это я, дашь? наверное, тебе скажу, что... Я согласна. Следующий ход твой. Нет, подожди. Да, следующий ход твой. Что ты достанешь из своей коробочки? Что же там у Ксюши? Сейчас достану. Что-то получше выбирай. Что-нибудь круто. Нет, минус. Это какая-то... Нет. Прыгуш? Она хотела дать мне прыгуш. Нет. А, это еще что? Ну-ка скажи. что Это за ластик. Ластик? Ну-ка, ребятам покажи. Смотрите, вот такой прикольный ластик. Он на расставных частях. Если это стерется, можно вот этой глазурью постирать. Вот это что? Ластик. Ну, в принципе. С котиком. Это котик такой с Ластик помадкой. такой пончик. Пончик-котик. Котик. Единорога конта пончик. Ну, за него я могу тебе дать. Он такой, конечно, прикольный, но маленький. Поэтому я дам тебе за него... Знаешь, что я тебе за него дам? Может быть, вот такой вот самодельный антистресс, который, кстати, мы с тобой делали в одном видео, помнишь? Да. Ребята, смотрите по ссылочке, если вы не видели, как мы делали вот эти вот антистрессы из шариков. Он самодельный, но он у нас немножко порвался, но... Это я его прала. Но, в принципе, потрогай, он еще действует. Он нормальный еще такой. Ну что, будешь меняться
Или добавлять, или не будешь меняться. Думай, твое решение. Добавляй! Ну, ладно, добавлю. Чтобы добавить такое ей. Только не фигню. Больно мне понравился этот ластик в виде пончика, котика, единорожка. Знаешь, что я тебе добавлю? Я тебе добавлю... Ну, давай вот такой вот брелочек, антистрессик, горошек. Давай. Посмотри, как он делается. Прикольно. Он вот так вот делается, и оттуда вылазят горошинки. Правильное решение, потому что больше я тебе ничего бы не добавила. Слишком классный горошек. Значит, эта сделка состоялась! Самодельный антистресс из шарика горошек, а моя вот эта вот милая пончарик, единорожка, котенок, ластик. Так, теперь мой черед. Что ты мне дашь, Ксюша, за этот супер классный поп-ит котенок самодельный из бумаги, который мы с тобой делали? Кстати, вот так Лёшки кажется. спать. Ну, ничего страшного. Классно, можно так вот щечки нажимать, и вот тут вот. Я уже Это, решила. это ручная работа. Это Это больно. очень- это надо что-то крутое давать. больно классно. Больно и мне классно. понравилось. Вот. Настоящий попыт радужный! Тебе понравилось? Да! Сделка состоялась! Ребята, я получила радостный попыт, а ты получила самодельный попыт. Пощелкаем? А мой прикольно щелкает, кстати. Послушайте, ребята. Классно. Самодельный классно щелкает. Лучше, чем И это. еще слушайте. На щечке. Я теперь жалею, надо было не отдавать тебе его. Ну что сделала, что сделала. Я уже нажала галочку, значит сделка состоялась. Я не могу вернуть назад. Блин, он такой классный. Я расстроилась, что я тебе его отдала. Ничего Надо было страшного, подумать. я тебе дам очень крутое потом. Ну, не знаю. Ну и что, ты мне предложишь на сделку? Теперь я не знаю, что может быть круче. Вот это Закрой глаза и вот так вот сделай. вот. Давай. И угадывай на ощупь, что это. Что-то тяжелое, какая-то пульт от телевизора. Это просто блаженство, как приятно, можно почесать ладошку. Это крутой блокнотик, антистрессик с такой вот. Это круто. Тут можно такие вот узорчики делать, всякие там полукружки. Вот так вот раскрашивать кружочки. Классно. Он тоже с таким как бы антистрессиком. Классный блокнотик. И там можно рисовать еще на разные такие бумажки. Крутой, крутой. За такую... Говори. Что ты мне за этот блокнотик дашь? Он еще, кстати, приливается. Он классный, он мне очень понравился. Я обязательно хочу его получить, поэтому я тебе за него дам. Вот этот вот слайм самодельный. Из на крышечке вот такой Давай динозаврик. сюда. Попробуй. Кстати, ребята, он липучий. Ну, он просто немножко старый. Я бы тебе не советовала это делать. Что это? Нравится? Мне тоже, поэтому я хочу его тебе. Дай мне. Все, я тебя обезвредила, твои руки слиплись, и я могу забирать тебя. Нельзя! Можно я помою руки? Ну что, руки мы отмыли от нашего классного липкого слайма. Ну что, Ксюш, берешь, меняешься?
Минус? Не нравится? Да. Ну ладно, Липучий. придется его выбросить. Ладно, придется что-то другое предложить. Кстати, я уже взяла и блокнотик себе убрала твой. Ладно, блокнотик. Так, что же тогда мне предложить за этот блокнотик? Ну ладно, тогда самое лучшее, что у меня есть, это такой классный попыт в виде рака. Краб, лобстер. Лобстера. Ну-ка, нравится? Пощелкай. Да. Ребята, послушайте, как я сейчас буду прикольно его. Крутой. А еще у него тут рисуночки на каждой пупырке, маленький крабик нарисован. Ну что, меняешься? Кстати, смотри, рыба, а это лобстер морское. Меняешься? Да! Сделка завершилась. Уходит это Ксюша. Так, ну что, кто теперь предлагает? У меня вообще осталось, моя коробочка пустая, мне осталось там 2 штучечки. И у меня 3. 3 у тебя, видишь как? Ну, Так, ну и ничего, если что-то у тебя останется, то останется. я тебе Не, подожди, я предлагаю. предлагаю. Я предлагаю тебе вот такой классный антистресс, привидешка. Но он не еще имеет секрет, смотри. Я знаю. Он мигает, если его ударять. Классный. Ну что? Ла-ла-ла-ла-ла. Что ты дашь мне за этот антистресс прикольный привидешку? Это закрой глаза, Ладно. вытяни руку. Что-то хорошее надо дать. Это очень классно. Simple Dimple! Simple Dimple! Добавлять берешь или нет? Ну, он, конечно, классный Simple Dimple, но он такой маленький. Добавляй мне что-нибудь. У меня одно осталось. Это Слайм. слайм сердечный. Я такой. не советую тебе туда влагаться. Я чуть-чуть потрогаю. Но он ничего, такой прикольный. Да, прикольный. Ого, там внизу блестки. Это наш самодельный слайм. Мы все эти слаймики делали. И вы можете посмотреть на видео. Вот там, как мы делаем разные слаймики. И с моей сестрой Кристиной. Да, Там всякие. Кристина, привет. Тэ. Вот. Вика! Вика. Сделка состоялась. Привидешка уходит Ксюши. А мне уходит вот такой вот классный Simple Dimple и слайм с сердечком. Так, ну что, Ксюш, выставляй на кон. Что у тебя там есть? У меня там есть прыгуш и мягкая игрушка котик. Чтобы мне это дать? Думай сама. Что ты будешь менять? Опять запрыгуш. Все-таки опять она мне уже прыгуш. Ну, даже не знаю. Он Брать, прикольный. не брать этот прыгуш. Хочешь, я Ребята, тебе как ты покажу? думаешь? Смотри. Ну, Он в принципе, прыгает. Ну что, ребята, брать прыгуш? Он очень классно прыгает. И сам к тебе ушел. Да, он ко мне. Ну ладно, так и быть. У меня, в принципе, тоже тут осталась совсем маленькая одна штучка, и мой ящик пустой. А у меня не пустой. Ну, я тебе ничего другого вот за этот прыгуша, кроме вот этого вот пончика, или как это называется? Кексик. Кексика вот этого, кроме капкейка вот этого ничего дать не могу. Сквиш, капкейк. Ну что, берешь? Меняешься или не меняешься? Меняйся! И прыгуш мой, капкейк твой. Все, Ксюш, получается, я все заменяла. У меня еще одна игрушка. У тебя еще что-то осталось? Классный котик, ну, Он пахнет жвачкой. котик сквиш, запахом жвачки, он классный. Я бы его взяла, но мне его не на что поменять. Только что вот на этот липкий слайм отказалась от него. Поэтому этот котик, наверное, останется у тебя. Ребята, а теперь у нас к вам задание. Напишите в комментариях,
кто выиграл, у кого получился лучший улов в результате трейда. У Ксюши, вот ее коробка со всякими штучками. Или у меня, вот что наменяла я. Как вы думаете, кто? Кстати, ребята, это не только котик, это еще и Пикачу. Да, у тебя классный набор получился. Ну что, ребята, пишите в комментариях, ставьте лайки. За меня! За Ксюшу или за меня. Ну, или за меня. И подписывайтесь на наш канал. Оранж Пока! Пока-пока-пока-пока-пока-пока-пока. А я пошла играть со своими новыми сквишами и пупуитами. А я со слаймом. Пока-пока-пока-пока. А ты поиграй со своим слаймом. Пока!